Всем привет! Если вы видите это видео, то вы попали на канал Зависаем, и с вами Хайден. Итак, сегодня я веду рубрику «Страшилки на ночь», и сегодняшняя история называется «Стук в окно». Приступим. Я лежал в постели и не мог заснуть. Я был один дома, в тихую безлунную ночь. Я ворочался, пытаясь найти удобное положение, но все равно мне не было спокойно. Что-то сегодня ночью было не так. Я ворочался и ворочался, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал большой разницы. В комнате было и так слишком темно, чтобы что-то увидеть. Я лежал тихо и неподвижно. Тело расслабилось, разум затуманился. Я наконец был готов к необходимому отдыху. Вдруг тишина была нарушена, мои глаза широко открылись, а в голову сразу полезли страшные мысли. Почти без всяких сомнений, это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, это не может быть. Зачем кому-нибудь будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет ломиться, то зачем ему стучать в окно? Они бы просто разбили его, вломились в дом и наделали бы много шума, либо попытались бы просто вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я немного успокоил себя и мог было просто посмотреть в окно, но я отвернулся в другую сторону, слишком напуганный, чтобы провернуть голову, боясь увидеть свой самый жуткий кошмар за окном. И все же, что это может быть? Может быть, пара птиц ударились мне в окно? Нет, это слишком неправдоподобно. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться? Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это мое воображение? Может быть, я услышал обычный скрип в доме, и моя паранойя превратила его в стук? Нет, определенно это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не увидят какую-нибудь реакцию. А может быть, какой-нибудь ужасный урод стоит на улице, который только и ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Монстров не существует. К тому же я не совсем переехал сюда. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю, и оставят меня в покое. Нет, это определенно не дети. Ни один ребенок не будет ждать столько времени. Ему бы просто надоело, и он бы убежал дальше. О боже. Я не могу думать об этом стуке. Я ненавижу этот непрекращающийся шум. Пожалуйста, уходите, оставьте меня в покое. Я теряю надежду. Кто бы это ни был, они собираются найти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни. Теперь сделай глубокий вдох. Я ощущаю, как сердце выскакивает из моей груди. Просто расслабься. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это, не позволяй страху победить тебя. Просто делай вид, что спишь. Не шевелись. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Мотора не существует. Просто делай вид, что ты спишь и молчи, чтобы закончить. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не слышу треск стекла, я в безопасности. Слезы начинают стекать по моему лицу. Монстров не существует, монстров не существует. Я начинаю потихоньку шептать про себя. Они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я больше не могу этого выносить. Я сойду с ума. Слушай этот стук. В конце концов, если я посмотрю, то я успокоюсь. Сделай глубокий вдох. Я повторю себе еще раз. Не снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Но снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Сердце вырывалось из груди. Сердце стучало с такой силой, что готово было вырваться из груди. Я медленно повернул голову к окну. Мое сердце остановилось. Я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться. Повернувши голову, я увидел бледную фигуру с бусинками глаз, смотрящими сквозь меня, прямо мне в душу. Ужасная ухмылка распознается по моему лицу. Все это время она стояла внутри, стуча в мое окно.